Експерти ресторанного бізнесу підсумовують, за останній рік кількість відвідувачів у закладах харчування зменшилась вдвічі. Натомість кількість нових побутових товарів, спрямованих на швидке приготування їжі, вдома збільшилася. От силіконові форми для випічки кондитерських виробів. Це останній тренд. Сніданок поспілкувався з киянами, які вже користувалися цими товарами. Їхні історії різні. Давайте послухаємо. А після сюжету поговоримо з експертом про безпечність силіконових форм для приготування їжі. 35-річна кондитера Тетяна Варбицька нещодавно відкрила в столиці кондитерську академію. У ній вчаться випікати торти, тістечка, кекси і використовують новинки для приготування солодощів. Коли ми пічом, допустим, торт, торти, нам потрібно три бісквіта в торті, От раніше ми пекли, допустим, високий бісквіт і різали його ножом. Це безумно неудобно. Але тепер жінки в академії не мають такої мороки. Вони використовують силіконові форми для випікання. Силиконова формочка дозволяє швидко... Заліть масу, заморозіть його і получить готове пирожное. Пирожное заморажується, винімається із формочки. Вірність гладка, красиве, ровне, вистяще. А ще такі силіконові форми можна використовувати для заливання мусів, виготовлення шоколадного декору та створення унікальних моделей тістичок і тортів. Форма полусфера дозволяє нам приготовить як пирожное в виде полусфери, так і пирожное в виді шара. Недавно була формочка силиконовая в виде рози. Дійсно, вийшла красива роза. А от домашній кулінар Катерина Гребенькова силикону на кухні не довіряє, адже одного разу вже спробувала спекти у ньому святковий торт. Поставила його в духовку і так як не було терморегулятора на духовці, Форма начала плавиться, начала гореть. В доме был ужасный запах. Тож 29-летняя девчина доверяет только проверенному кухонному приладу. Сковородки, кастрюли, то есть формы, они никогда не подводят, они всегда держат форму, очень удобно, не ломается сама выпечка, форма остается целой. Серед такого размаития посуду ей улюбленный. Эта форма мне досталась еще от мамы, использую ее уже 15 лет. Очень нравиться, не подводять Всегда отличный результат. Чи безпечні силіконові форми для приготування їжі? Які позначки говорять про екологічність таких товарів? Чи має різницю, де він придбаний, і яка країна виробник? Як доглядати та зберігати силіконові форми? И шеф-кухар столичной кейтеринговой компании Дмитро Раченко в гостях сніданку Дмитрий, доброе утро. Доброе утро. Вот э, я как э, непрофессиональный кулинар, но с опытом, не сторонник силиконовых форм. Я вот про что. Но вот в них готовить-то можно, а вот насколько они безопасны для нашего здоровья? Если вы возьмете и внимательно посмотрите, перевернете, если это, в принципе, это должно на каждой формочке быть э, теснение в виде эмблемы, ага. В виде эмблемы. Смотрите, здесь, что там указано? здесь указано, здесь указано в первую очередь, в любом случае должно быть указано, значит, это бокал и вилка. Это уже означает, что материал приводен к использованию как на кухне так и в медицинских целях. Ну, угу. да. То есть это означает, что они безопасны. Они, для... они безопасны, нас. да. А вот по маркировке, если посмотреть, нас. есть температурный режим. Нарисован градусник. Вот с... он, да. да. Нарисован градусник с и минимальной, и максимальной температурой. То есть с внешней стороны всегда должно быть указано, и при какой минимальной температуре угу. можно использовать, и максимальной. То угу. есть в нашем случае минимальная это минус. 40, как я вижу, то uh -huh. есть это, значит, при минус 40 это фри фриз или глубокая охлажденка. то есть uh -huh. если мы погрузим, например, какие-нибудь десерты, которые непосредственно должны проходить хладообработку, uh -huh. да, опять uh -huh. же-таки хранение, то есть формочка не потеряет ни свой внешний uh -huh. вид, не ни отдаст никакие токсины, uh -huh. да. В... Uh -huh. А, только они там есть, токсины-то? Э есть, они могут быть тут. В да. каких случаях токсины, которые содержатся в силиконовых формочках, в которых мы запекаем кексы, маффины, да все что угодно, вот могут попадать в пищу? Есть два стандарта качества. Это европейский стандарт выглядит в виде аббревиатуры две буквы «CA». И есть еще американский стандарт FDA. Я вот. правильно понимаю, что токсины, которые содержатся в самих силиконовых формочках, могут попадать в пищу в том случае, если будет превышена температура да. Да, при, по, во время запекания? Да, это если будет превышена температура, не будут соблюдаться технологии норм, поставленные на данном uh -huh. изготовлении. Если отсутствуют такие знаки, о которых вы говорите, вот, на формочках... Вот, вот здесь они отсутствуют. Да, вот значит они вообще опасны, их а не стоит покупать. Их вообще просто не стоит покупать. А как хранить вообще и ухаживать? Как, как хранить? Смотрите, в первую очередь надо э, под теплой водой, да, можно использовать любое, неважно не какое, э, там, мощь среза, да. Э, как правило, надо использовать э, мягкую мочалку, угу. это не должен быть какой-нибудь железный... Ершик, угу. это не должен быть там, шкребок какой-нибудь. То есть это должна быть мягкая поверхность, которая непосредственно легко удалит остатки жира, остатки еды. А вообще, что лучше, формочки из металла или э, силикона? Это все зависит от э, домохозяйки. Где вкуснее? Где вкуснее? Смотрите, возьмем, например, э, непосредственно силикон. Угу. Да? Силикон, э, он низко провод... ну низкотемпературно. Проводимый, угу. То есть и хорошо через него выпекается. То есть быстрее? Быстрее, угу. да. Надо не забывать, если у вас по рецептуре, например, какой-либо десерт там, выпекается там, 7-5-10 минут, то... Они идеальны для этого, да? Или наоборот, меньше. Не -не нет, нет. И если вот по рецептуре, да, то надо на 5-7 минут. На Меньше выдержать в силиконе, нежели ага. это будет выпекаться в керамике или в какой-либо металлической формочке. Понятно. На 5-7 минут меньше. Да, в, завис... в зависимости угу. от, тер... от температурного режима, который непосредственно указан при технологии приготовления данного блюда. Много Спасибо. раз сгорало у тебя. Нет, ни разу. Ни Но ни я вам разу? больше скажу, что все-таки в рецептуре написано, например, нужно выпекать э, в формочках, неважно, каких металлических либо керамических 30 минут ну, например, у -у -у. да, какой-нибудь маффин или кекс. А в силиконовых формочках у меня запекались гораздо быстрее. Конечно, потому что проводимость. Я и... просто смотрел, о, да. готово, все, ну, на, на глаз. Это же не формочки, формочки игрушки. Я думаю, что в таких формочках дети даже будут помогать и учиться уже Кстати, готовить. Да, вариант? Кстати, да. Ну что, спасибо. спасибо. Столько про силикон я никогда не знал. Теперь буду, а, как говорится, вооружен этой полезной информацией. Дякуемо. У нас в гостях был шеф-кухар столичной кейтеринговой компании Дмитро Раченко. Наш эфир тревает.